Бажаю здоров'я, шановні телеглядачі! З вами телепрограма Народна армія. Незважаючи на досягнуті домовленості про чергове перемір'я та припинення вогню, терористи та російські війська не припиняють обстрілів. Жорстокі бої точаться навколо Дебальцеве та Широкіно, що свідчить про наміри Москви та підконтрольних її терористів зірвати мирний процес та захопити нові території. Ескалація конфлікту загрожує розростанням масштабів бойових дій і вже розглядається світовим співтовариством як загроза глобального характеру. Поки світ намагається виробити дипломатичне рішення, Україна самотужки продовжує боротьбу і зміцнює збройні сили. У сьогоднішній програмі ми будемо говорити про хід мобілізації та роль громади у захисті суверенітету і територіальної цілісності своєї держави. В рамках першої черги мобілізації з військових комісаріатів Дніпропетровська та області у війська прибувають перші партії добровольців та призваних за мобілізацію. Зокрема, до пункту прийому особового складу розгорнутого у 93-й окремій механізованій бригаді прибувають чоловіки, призвані з Дніпропетровська, Дніпродзержинська, Новомосковська та інших міст. Зустрічають майбутні поповнення військові психологи та офіцери військової служби правопорядку, які доводять до прибуглого особового складу їх права та обов'язки та вивчають морально-ділові якості майбутніх солдат. всего за период мобилизации через ППЛС 93 бригады должно пройти 1730 вискосудбовцев в неквалифицированной специальности, которые после прохождения фонда прямого особого склада, переодегания, бывают на 239-й загальный висковый полигон, получено батальоном, где на протяжении майже месяца будут проходить загальный висковый полигон. Одразу же по прибытию человеки отримують экипирование и військову форму. Це нові зразки української польової форми, а також канадська форма, яку у рамках військової допомоги направив уряд Канади в українській армії. Переважна більшість цих чоловіків вже мають досвід військової служби, однак не засмучуються тим, що вдруге доведеться стати солдатом. Кажуть, що не думали, що випаде доля воювати з колись братнім народом. Однак вибору не залишається. Треба боронити свою землю і близьких. Нормально нічого. Город Московск. Работал шлифовщиком в Агритехсервисе. Ну вот, повестку прислали на предприятие. Пришел. Бегать-то не будем прятаться, как говорится. У нас семья, дети. Да, сын, жена. Честно сказать, не нравится мне. В России я никогда не думал, что мы будем своими братьями воевать. Давайте. Ну, Но... Родину будем защищать. Я строитель. Ремонты делал, квартиры, дома. Сейчас решил. Мама пришла повестка. Нет, я добровольно. Все мы знаем, что у нас сейчас творится. Надо к надо этим заниматься. И все. У меня в этой, в этой части служит. Служит. Служил. Служил, да. Теперь я здесь пока временно. Что-то мне не нравится. Путин. Как-то так потому что Крым отобрали, неправильно, в 21 век. Как вам новая форма одежды? Ничего. Американская. Американская. Иду за своих детей воевать. Сколько детей? Четверо. Два, две дочки, два сына. Старших кто? Дочка. І вже і онук у мене є, Русланчик. А як вона відніс? Надо йти 10 кілометрів від нас. Воно? Мені буде добре, що мені в хату мені, этот, як град мені стрільнув. У мене батько без ног. Це погано. А батько що сказав, коли він сказав? Плаче. Сьогодні утром розсилував, каже, іди. Сьогодні. а сам весь травується. Гостем нашої студії є депутат Дніпродіжанської міської ради Дмитро Геройович Тробойський. Доброго дня. Доброго дня. Митро з початком війни українське суспільство консолідувалося навколо української армії та волонтерського руху з допомоги пораненим, з допомоги бійцям, з допомоги переселенцям. Які зміни ви спостерігали у Дніпродзержинську? За цей рік дуже сильно змінилася ситуація в місті Дніпродзержинське. Цей рік ушу на розуміння одного, одного простої речі. Жизнь змінилося, воно вже не буде такою, як до війни. Сегодня каждый отвечает на себя, для себя на вопрос: чем я могу быть полезен своей стране, чем я могу быть полезен фронту, что я могу сделать для победы. Даже те, кто не взяли в руки автомат, не остались в стороне от военных действий. Мы все находимся на войне. Здесь наша передовая, и здесь каждый день мы приближаем нашу победу. Мы, я имею в виду тех людей, с которыми я ежедневно общаюсь, это и наша депутатская группа местожиты по-новому которая каждый из этой группы занимается в своем направлении. Не хочу концентрировать, кто именно чем, но поверьте, каждый проводит большущую работу. Сотрудничаем с военной медициной, с нашей, с госпиталем Днепропетровским. Кто может, помогает продуктами питания, фронту, воинским частям. Кто может, медикаментами, кто может, добрым словом. Сегодня мы все сориентированы на то, чтобы каждый день Каждый день что-то делать для нашей победы. И мы этим занимаемся ежедневно. И в частности, в процессе принятия городского бюджета много важных вещей мы заложили именно на мобилизацию, именно на то, чтобы сделать более безопасной территорию города и сделать более, скажем, защищенным наше население. Что имеется в виду? Школа территория безопасности. Устанавливается система видеонаблюдения в школах контроль металлодетекторами. Это очень важная вещь, важная работа, которая сегодня заложена в программу Департамента образования. Сотрудничество с органами внутренних дел. Мы сейчас работаем с программой э, департамента. Мы выделяем средства на то, чтобы сделать более мобильными наших э, милиционеров и дать им возможность больше порядка держать на улицах города. В рамках комиссии по жилищно-коммунальному хозяйству сегодня мы за, э, продолжаем важный процесс децентрализации отопления в городе. Скажите, пожалуйста, снижение расхода газа? Разве это не оружие? Конечно. Это оружие. Сегодня мы разрабатываем концепцию, при которой э, ставится задача докоринной до змены, скажем так, э, сильно снизить расход природного газа перейти на двухтопливное котельное, снизить количество коммуникаций, то есть обогрев воздуха и э, сделать нашу громаду более энергетически независимой, с, более, более более энергоэффективной. Я хочу концентрировать свою мысль вот на чем. Для того чтобы помочь своей стране, вовсе не обязательно именно брать в руки автомат и идти на передовую. Простая выплата заработной платы на своих же предприятиях, разве это не вклад в победу? Адресная помощь малообеспеченным, которую тоже мы сейчас закладываем в программу Департамента социальной поддержки, Департамента социального обеспечения. Мы закладываем в программу 500 гривен каждому, кто оформил субсидию на жилищно-коммунальные услуги. То есть распределение средств громады в адрес самых малообеспеченных. Разве это не оружие? Это снятие социальной напряженности в чем-то? Разве это не вклад в победу? Вот. Поэтому наша депутатская группа и группа депутатов, которая примкнула к ней и в процессе голосования, в процессе разработки всех этих вещей, мы понимаем, что снижение энергозависимости от России, поддержка малообеспеченных слоев населения ⁇ это сегодня тоже оружие, это сегодня тоже наш вклад в победу. Поэтому хочу сказать, что мы должны стремительно учиться. Как вся наша армия, как вся наша страна, мы должны стремительно становиться сильнее от дня ко дню, сильнее за счет более энергоэффективных технологий, сильнее за счет сплоченности, за счет того, чтобы каждый должен для себя понимать, что устраивая вокруг себя разруху, мы тем самым становимся на сторону господина Путина, делая правильные вещи, доводя до конца и э, двигая свой город вперед. Ми йдемо в Європу і ми туди обов'язково прийдемо. Якщо говорити в контексті повноважень місцевих органів влади, от скажіть, що Дніпрожинська міська рада зробила, або планує зробити для соціалізації тих військовослужбовців, які прибудуть додому після демобілізації? Ну, Смотрите, по-перше, ми на сьогодні вже оказали в оплаті комунальних платежей. Тобто, тих, хто участвують в АТО. Частично за них платит государственный бюджет. Мы нашим городским бюджетом остальные расходы взяли на себя. Это как бы тот минимум, без которого вообще никак, то, чем мы уже поддерживаем сегодня наших солдат, наших бойцов. Социальная адаптация — это будет очень сложный и нервный процесс, поскольку люди находятся в состоянии очень сильного стресса. Я не хотел бы сейчас брать на себя те мероприятия, которые, в которых я не уверен. Но об этом надо думать, и я думаю, что в рамках бюджета на этот год все, что мы могли заложить, а это и э, уплата коммунальных платежей. Это и э, выплата заработной платы своевременно тем же бюджетникам, которые тоже семьи, в том числе тех, кто идет в вою сегодня в АТО. Конечно, нужна отдельная программа по их социальной адаптации, по созданию качественных рабочих мест для бойцов. Ну вот тут интересная ситуация школы территории безпеки, потому что там действительно будет за счет бюджета финансироваться охрана школ, и здесь возможно создание рабочих мест именно для людей, прошедших горячие точки. Но, конечно же, после психологической адаптации, после проведения реабилитации, поскольку школа это место общественное, и тут нужно понимать, что это важная тема. Які висновки можна зробити з досвіду тих міст, на території яких спочатку розпочалися прояви сепаратизму, а потім вже це призвело до повномасштабної війни на цих територіях? А я вам скажу так: нам потрібно брати опит не тільки тих городів, де була сепаратизм і війна, але й тих городів, які живуть в прифронтових ситуаціях і вже живуть багато років, в частності в Ізраїлі, в частності в інших точках світу, де є А Або дуже простой. Мы должны знать, на какой мы стороне находимся. Слава Богу, Днепропетровская область, наш регион, он продемонстрировал себя четко, он позиционировал себя на украинской стороне. Не было на самом деле критичной массы такой недовольных и на Донбассе. Но там у них было подгрунтя, там у них действительно был какой-то процент населения, который поддерживал вот эти, и, кстати, эти люди сейчас горько об этом сожалеют. Эти люди первыми теперь ушли в Украину. Теперь мы их здесь размещаем, кормим, содержим и будем это делать дальше, в том числе за счет местной громады нашей. А вывод очень простой. Надо быть патриотами своей страны. И нужно хорошо делать свое дело. Тогда мы построим страну не хуже, чем поляки и не хуже, чем немцы. Я вам очень дякую. Сподеваемость на це. Мы для этого трудимся, а не только сподеваемость. На все добро. Спасибо. На цьому я з вами прощаюся та бажаю міцного здоров'я, мирного неба! Передачу провів лейтенант Романов.